семейная жизнь это не просто разделять одно ложе на двоих, а это, друзья, еще и горы немытой посуды, да, знаешь, некоторые там стесняются того, что там мужчина, например, дома моет посуду. Ну, а мне приходится, наверное, так сказать. Хотя я, например, не люблю, когда плита грязная. Вот. Я не люблю, когда гора посуды стоит. Как бы. Я своих, старшего, например, за это ругаю. Если он приходит домой и видит, что дома посуда, как бы, и он там ничего не делает, к примеру, или там поел и за собой тарелку не ставит, вымывает, ну, поставил и ушел, короче. Вот. Я хочу, чтобы он научился, типа, за собой сразу раз помыл и все, и чистота везде. Ты приходишь, ты сразу можешь кого-то, с кем-то, если ты пришел, то тебе не будет стыдно за какие-либо там гору посуды, например, в частности. Вот. Поэтому стараюсь и за плитой ухаживать по возможности.